Всем привет! Вы на канале Наша жизнь в селе. И сегодня я хотела бы вам рассказать о таком чудодейственном средстве в медицине, как сода и натрия хлорид. Сода – это незаменимый помощник в лечении горла, для ангин, для кашля, подходит как для сухого кашля, так и для влажного. Очень быстро переводит сухой кашель именно в стадию влажного кашля. И вместе с ним нам поможет для этого натрий хлорид 0,9%. Это тоже очень чудодейственный препарат. Его используют особенно для деток, для промывания носа. За место аквамариса и прочих дорогих препаратов я советую использовать как медик вот такой вот дешевый препарат. В сезон простуд очень незаменимые вещи, вот эти две: сода и натрий хлорид. Даже вот вы или ваш ребенок приходит с садика, со школы, с общественного места, всегда советую промывать всем нос натрием хлоридом. Просто берете и по 2 мл в каждую ноздрю вливаете. Очень действенное средство, снимает отек очень быстро. И при начале заболевания тоже советую промывать. Ну и, конечно же, сода. Сода вообще незаменимый помощник. Конечно, сейчас сезон простуд у нас в Астрахани уже, наверное, кончился, но, может быть, кому-то этот рецепт пригодится. Но и в будущем, конечно же, всегда использую это средство для лечения как горла, ангины, так и кашля. Очень действенный при кашле. Особенно вот когда уже и сухой влажный кашель переводит во влажный, и влажный кашель очень быстро убирает совместно с каким-нибудь дешевым препаратом. Для ингаляций, для лечения кашля, я использую вот такой вот нербулайзер у меня, компрессионный. Самый обычный, самый дешевый, Бивел называется. Вот название его, Бивел. Ингаляцию содой я делаю на протяжении 5 минут. Но, конечно же, если вы никогда содой не пользовались, нужно сначала проверить в более маленьких дозировках. Вот я беру 5 мл раствора натрия хлорида, вливаю его всегда в рюмочку, беру обычную щепоточку соды, вот прямо вот так. Вот так. Половиночку щепотки даже беру. Вот так. Этого достаточно. И размешиваю все тут. Размешиваю до полной растворимости. Вливаю все это в наш нербулайзер. И делаю ингаляцию на протяжении 5 минут. Конечно же, раствор останется, но делаю все-таки я вот так. Если вы никогда не пробовали это средство, то советую соды взять для первого раза чуть меньше. Деткам советую это тоже использовать, но с 5 лет своего ребенка я лечу содой тоже, нербулайзером, вот, ингаляциями. Очень хорошо ему помогает. Можно также использовать полоскание, но так как детки не любят полоскать горло содой, а содой мы всегда, нас бабушки, мамы заставляли полоскать, вот нербулайзер в этом вам придет очень на помощь, конечно же, в этом случае. И горло вашего ребенка вылечится просто вот моментально, конечно же. Так что используйте это средство совместно с натрием хлоридом 0,9% обязательно. Я беру всегда вот такую большую бутылку, вот так вот вставляю в нее шприц, потом просто, если что, шприц убираю, иголочку затягиваю пленочкой, иногда даже шприцы не убираю, вот так. Но для каждого я использую свой шприц, допустим, промываю и я, и ребенок, и папа. Иголка одна, а шприцы разные. Я вот пипочку вот эту только мою шприца и вставляю в иголку, и все. Очень действенное средство для промывания носа, обязательно. Так что пользуйтесь, пишите комментарии по этому средству. Ну и всем пока, наверное, все, что хотела рассказать сегодня вам. Всем пока, до новых встреч на моем канале.